пару слов о том, где останавливается 15-й автобус, который идет прямо с аэропорта. Останавливается он тут. Google карт этого не показывает. Мы сейчас находимся на Green Buses Terminal. Отсюда мы отправляемся на автобусе в Кавос. Или Кавос, не знаю, как правильно. Покажу вам аэропорт. Терминал автобусный, он небольшой. Здесь есть несколько туалетов. Стойка информационная, где можно билеты купить. Билет до Кавоса стоил 4,8 евро на одного. Также есть небольшой магазинчик, где цены, сами понимаете, какие. А мы стартуем отсюда. И также есть для удобства информационное табло, где показывает, какой терминал. Такая платформа. Хочу снять, насколько узкие дороги. Я такой говорю, всем привет, и ты говоришь, совершенно. Я начинаю вот так вот, меня трусить начинает. Мы приехали в Грецию на Корфу, на пляж Гарденас, потому что пляж возле наших апартаментов, он не очень, он в водорослях. Но если водоросли пройти, то в принципе он чистый и даже дно видно. Ну, мы решили попробовать съездить сюда, потому что нам всего тут 3 дня, не хочется на одном и том же месте просидеть. Дорога сюда дорогая. Мы заплатили 40 евро, чтобы нас отвезли сюда и чтобы вечером нас забрали в удобное нам время. Что еще сказать? Нам говорили, что тут людей немного, но тут достаточно людей, реально достаточно. Вода здесь холоднее, чем у нас. Я не знаю, с чем это связано, может быть, с какими-то течениями. И да, пляж чистый, сейчас мы вам покажем. Но при заходе в воду, под водой уже лежат камни. И это, конечно, доставляет неудобства. Здесь везде очень мелко. Прям настолько мелко, что можно дойти, я не знаю, ну вот если видно, где мужчина идет, и он еще по пояс в воде. Метров 30-40. Да, я пытался вести. Ну, у нас действительно, у нас вообще нет камней, у нас абсолютно, у нас вот на вот этом уровне у нас грязно, у нас очень много водорослей. И у нас нет такого мелкого чистого песка именно на пляже. Здесь наверху есть также несколько заведений, где можно поужинать, пообедать. На других пляжах, которые нам рекомендовали, таких заведений нет. Есть только одно. А здесь посмотри, насколько много камней. Я честно, я иду, вот мочу ноги,
И мне прям холодно в ноги. Не теплеет абсолютно. А тебе? И в обратную сторону. В обратную сторону пейзажи более красивые. Нет. Мы дальше купили такие мэрилы. Правда, они подходят только для купания. Ходить в них невозможно, потому что натирают ноги. Только в носках можно ходить. Место красивое, но действительно очень много шершней, ос. Здесь ставят разные ловушки на них, но не особо помогает. Не знаю, с чем связано. Или с тем, что люди продают на пляже, ходят всякие пончики и прочие сладости. Либо с чем-то другим. Вот мы ходили туда подальше, где меньше лежаков и зонтиков, то там, в принципе, мы не встречали ос никаких. Мы хотели сюда, в таверну Джулия, попасть. А дальше от ос это куда? Я бы предложил сесть сюда, потому что тут с видом на этот. Hello. Food, drink, food. Так, что мы будем? Судя по всему, ос. How? Судя по всему, ос будем. Ос маринованных с шершнем. Очень много позиций. Есть стартер, русский салат. Какой? Русский салат. Боже. Так, меня интересует на гриле. Опять же, кебаб, салуаки. Да. Стоп, стоп. Мы подошли из-за угла. No video? Why? Just ourselves. I'm not filming the other people. Oh, alright. Okay. Сервис, ну. Ушли из предыдущего заведения, потому что очень возмущались, что мы снимаем. Сейчас посмотрим, как отреагируют тут на съемку. При том, что я абсолютно вежливо и сказал, что мы хотим наоборот показать ваше заведение. Потому что она сказала, нет, это проблема не в нас, а в том, что посетители недовольны. Я сказал, что похоже, что всем посетителям все равно, и всем окей с тем, что мы снимаем. Ну, а что она сказала, нет, не снимайте. Порция огромная. Фета много. Ну, там дальше пошло. И смотрите, принесли также оливковое масло, можно поливать сколько хочешь, хоть все Поливай, масло. поливай. Здесь перец нарезан такими вот. Я Помоги мне последний раз- вытащить одну салфетку. Я не понимаю, как они их сложили. Но здесь все салаты грубо нарезаны. Тоже салат кушать или нет? Или ты хочешь вместе с таким? Да я хочу, во-первых, я не хочу салат кушать. Ну, я хочу дождаться основного, а потом кушать. Это очень вкусно.
топовые. Очень вкусно. Очень. Помидоры тут вкуснее, чем там, где мы вчера ели. Да? Здесь хотя бы все прилично нарезано, потому что там, где мы вчера ели, там лук был не кольцами нарезан, а как-то... Короче, не так. Я сейчас кушает, приятного аппетита. Да. Будете что-то кушать, садиться. Если не стесняйтесь, кушайте. Это самый, наверное, вкусный салат, который мы ели Тут или в жизни? в жизни. Ну, я в жизни, я кроме здесь, как северийского салата, не ела только домашнюю версию. Мне домашняя версия вкуснее. В Киеве такие бабахал салаты. Ну, С помидорами. это был не настоящий еврейский салат. Только потому, что я не грек, а его не грец, или у меня греческое имя. Это делает меня наполовину греком. Как у бабушки дома. Я балдю от сыра. Русским букетом мы с тобой в 23-м году или в 24-м все лето ели фету покупали. Не фету, а салату. Это мое. Да. Ну, это именно огромный кальмар даже. И мусака хорошая, порция большая. Прям огромная. А что что-то было с креветками, мне интересно. Ну, мне было жалко есть. В смысле тебе жалко есть? Кальмарик тільки що плавал, он там, вот я Так, его... мы заказали мусаку и Дашу жареного кальмара. Салатик мы уже оформили, потому что мы долго ждали. Снимается на вторую камерку. Давай мы напополам. Я не буду твое с тестом. Здесь его почти нет, оно очень... я даже не почувствовал теста. Добро. Но я не буду твое, просто тебе свое дам. Как ты не будешь моим? Мне это много. Картошка здесь более вкусная, чем вчера. Ну, это, он очень жесткий. Он сильно пережаренный. Вот это черное прям чувствуется как пережаренное слишком. Что-то он резиновый. Прям гар чувствуется на зубах. Он жесткий. Или норм. Ну, не знаю, говорит, пускай что-то меняют, заменяют. Sorry. Moussaka is perfect, it's good. But this one is overcooked. It tastes like rubber. Can we replace another dish? Not nice. Okay, they cooked it too much because it has pre-boiled the feta and tomato inside. But look, We it's, can replace it, yes. can we replace another dish? Not the same dish. Yes, yes. Yes, please. Yes, please. Что бы ты хотела? Can we replace with shrimps? It seems, yes. Yes, thank you. Он действительно, я бы никогда бы не попросил бы. Так, мы попросили замену Дашиного кальмара, которого передержали. Принесли креветки, ну это очень огромная порция креветок, конечно. Так, давай, Дашка, пробу. Снимай пробу. Ну чё, вкусно? Вкусно.
И жареная картошка прикольная. По ценам креветки 18 стоили, мусака 10, греческий салат 8. Дорого это или дешево, решайте сами. Но учитывая, что это единственное место сразу у пляжа, то нормально. Ну, есть у них конкуренты, да, ну, как бы, сходите к ним и вас пошлют. Дашка, давай пару слов расскажи ты для начала, как тебе вообще в Греции отдыхается, что тебе больше нравится, Греция, вот эти вот 2 дня в этом Кавосе, не знаю, или наши 4 дня в Албании? В Албании мы были в центре города, у нас не было, так сказать, моря, потому что оно было ледяное, и у нас был только один муниципальный пляж, очень много людей. Ну, грубо что говоря, мы не 2 купались. пляжа. Не, как мы не купались, мы купались. Ну, да, мало купались, мы ходили, гуляли, там смотрели сувениры, ходили в рестораны, просто гуляли. А здесь мы находимся, это даже не село, это просто непонятно что, здесь даже нет аптеки, здесь нет нормальных супермаркетов, здесь нет ничего, здесь просто руины, пару каких-то забегаловок и апартаменты, все. Пляж, море в пешей доступности один единственный, и он очень плохой, очень грязный. Мы сегодня за 40 евро поехали на другой, но вода была тоже очень холодная. А на этом пляже, который у нас, он очень грязный, но... Ну, вода была не очень холодная, но холоднее, чем у нас рядом. Сейчас я покажу немного окрестности. Давай. Примерно так это все выглядит. Вот такие вот очень много подобных супермаркетов. И заведения также по бокам. Ну, все довольно узко. Очень много людей. Огромные толпы людей, машин, квадроциклов, скутеров. Все перемешано. О, тут, кстати, мы хотели зайти скушать. Даша какое-то хотела пирожное попробовать, но что-то у них прям очень все забито. Я хочу сказать, что в общем и целом, конечно, мы за эти 2 дня ничего тут особо не видели, ну, Здесь по нечего крайней особо мере, видеть. да, мы не знаем, что показать, поэтому я не особо снимал, потому что вокруг ничего нет. От отеля есть еще один отель, в котором можно пользоваться бассейном, лежаками, в том числе лежаками на пляже, но мы еще в него не попали завтра. Смотри, котики. Завтра будем, не знаю, видно, нет. Завтра попадем, посмотрим. Как по мне, то Албания в сравнении с Грецией это просто цивилизация. И, ну, что еще добавить? Греция выглядит как село. Здесь лютый оверпрайс. Здесь все очень дорого. Как в заведениях, так и в магазинах, если что-то покупать. Самая дешевая бутылка, просто для сравнения, вот вода. Самая дешевая бутылка воды, 1,5 литра, тут стоит евро. В Албании 120 лек, это евро 20, стоит 6-литровая бутылка. Здесь таких объемов вообще не продают ничего. Да, и тут если ездить, конечно, сюда, то как минимум нужно брать свою машину, потому что хотя бы на машине можно доехать до тех пляжей, которые выглядят более-менее по типу того, на котором мы были сегодня. И банально даже съездить в Lidl или какую-то аптеку, потому что все подобные заведения здесь находятся примерно в 10 километрах, плюс-минус. Здесь? Ты можешь посмотреть. Ну, здесь людей как-то нет, не знаю. Да, можешь тут Идем, мы уже посмотреть. мы Можешь уже тут бежим. посмотреть. Вот есть. Нема, Вот беседка. А, да, айс. нема. Людей нет как-то. Ну да, да.
Покажи заброшенный бассейн. А тут собака должна быть. Я не понимаю, это была какая база? Ну, вот бедная. Да. Бедолаш, ну идем. Да, обанкротилась, наверное. А почему, что здесь собака делает? Не знаю, сторожит бедолага, но она вся какая-то облезшая, мне Да. жалко. И кот какой-то тоже дряблый. Да. Женщина вчера гладила собаку. А вот она. Здесь слева тоже какой-то местах популярный. Ну вот за сколько батончик? Ну, евро 20 у нас он стоит, тоже евро 20. Без скидки тоже. Держись, лапша это. Идем обратно, что тут еще смотреть. Просто без Тут уже химия. 4,50. Ага. Я вот это вот имела в виду. Вот такую вот им пачечку отдельно. Понял? 2 евро. Слушай, давай возьмем, а себе останем те 2 пачки. Такую им чисто символически маленькую. Это, видимо, острый. Ага, чили. Если мы не будем есть только таики, то давай же солоденький. Отлично. Евро такой твикс. А ты что думала? Ну, я думала, что здесь будет примерно бесплатно. О, За чекушку тебе дашь. да. А похмелиться завтра с утра. М? Шнапс. Непонятно, невкусно, да? Это киндер. Это что, получается, ты за меня платишь сейчас? Да? Сейчас выключается камера, платишь ты. Нет. Камера снимает непрерывным дублем. У нас такие дожди были только 1 неделю. Эксклюзивчик. Нутеллочка. 5,90 там прошу. Идем. Хочу посмотреть какого-нибудь прошута этого. С фехтона этот оливки. Я когда Я пришел бы только на работу больше хотела хамон. в Германии, там была О, пицца с прошутто. Я читаю ингредиент, я никогда не видел, как пишется прошутто. Я считаю, что проскуито. Думаю, боже, что это такое? Давно все смеялась. Почему хамон так дорого стоит? Ну, не знаю. Нет возможности финансировать. Почему тут все дорого стоит? Ну, X2 стоит, хамон Да, это 2. А это что? тоже какое-то подобие Ну, там 3. шинки. 50 какой-то, не грамм. знаю. 50 грамм. Мне тоже можно сфинансировать. Я думаю, брать мне этот киндер или уже воздержаться. Масло можешь взять, у нас нет масла. Возьми 2 штучки Масло? масла. Маленькое. И капец, как только я плачу, то у нас уже ничего не надо. Все это. Говорит, как только я плачу 1 раз за весь отдых. Давай, раскошелься, Буратино. Надо трошки тебя потрясти за ножки, чтобы у тебя монеточки попадали. Баунти взять. Даша, я сейчас превращусь в баунти, если мы еще минуту тут простоим. Мы идем сейчас в отель, который как-то в партнерстве с нашим Карина Апарт Хотел. И у них есть тут свои лежаки, бассейная какая-то зона. Ну, мы хотим просто выйти к морю, но заодно... Сори. Мы хотим выйти к морю, но заодно покажем вам, как тут и что тут. Отзывы у них очень плохие. Ну да. Даша говорила, что людей селят не вот эти вот апартаменты, которых тут просто 2 каких-то башни,
отвозят куда-то далеко. И люди жалуются, что они живут с насекомыми. Да. Нет. Нет. Я не знаю, как за бассейном следят, чтобы я под конец этого подцепил какую-то ерунду. Да, согласна. Если пошли отзывы, здесь очень такие отзывы по уборке. Скорее всего, здесь и к бассейну так себе относятся. На вид он мутненький чуть-чуть. Да не, нормально. Нормально? Ну, абсолютно нормальный бассейн. На вид. Ну такая, Но если в Турции нам тут бегали, проверяли каждые, я не знаю сколько. Да, замеряли, тесты делали. Почему? Прямо вы. Место прикольное. Меняемся тапками, ты пойдешь босиком. Как будто тут есть этот. Ну, удобно. Сейчас сюда из хостела. А это вода чище, нет? Вода. Так, это пляж от вот этого отеля, который в сотрудничестве с нашим. Вот такой пляж. Вода, в принципе, прозрачная, но здесь не глубоко. Тут прям надо идти, вон видите, где люди стоят, тоже по колено. Тоже мы не понимаем с Дашей, почему водоросли хотя бы не поубирают. Если это Они же не постоянно пляж тут отеля. пребывают. Ну хотя бы, знаешь, раз в день это убирать, и оно С бы утра. не скапливалось. Да какой раз в день? Ну даже хотя бы раз в несколько дней было бы ок. Отель. И вот такой пляж. Он, в принципе, везде одинаковый. Всей береговой линии. Больше добавить нечего. Ну, волны чуть-чуть пошли. Ой. Так, а мы хотим рассказать историю о том, как мы ездили на второй пляж. Называется Гарденас Бич. Наш менеджер наших апартаментов, русскоговорящая Наталья, она предложила нам трансфер, то есть, ну, грубо говоря, такси на этот пляж за 20 евро в одну сторону и 20 евро в другую сторону. То есть на двоих 40 евро. Она говорила о том, что мы можем вызвать таксиста в любое удобное время, когда мы захотим уехать с пляжа. То есть предварительно прям бронировать не обязательно. Ну, все же она там спросила, на когда мы ориентируемся. Мы сначала сказали на 16:30, потом подумали, что на 18. Утром нас забрали, мы доехали на пляж, все нормально. Покупались, поднялся сильный ветер, мы подумали, что все-таки домой, наверное, лучше поехать в 16:30. Я написал Наталье на WhatsApp, спросил, есть ли такая возможность у водителя, не будет ли проблема заказать. Она ответила, да, все, водитель вас заберет в 16:30. Приехал тот же парень, который нас отвозил. Доехали до какой-то точки, ну, немного от пляжа отъехали, он остановился, ждет. Я видел, что он с отцом разговаривает по телефону. Он ждет отца и параллельно нас спрашивает, не против ли мы, чтобы с нами в дорогу обратно взяли еще двоих людей. Мы сказали, ну, в принципе, нет, не против. И встречно мы предложили, мы попросили, да, остановиться по дороге, это абсолютно по главной трассе, остановиться возле Лидла, чтобы мы скупились там минут на 5-10. Он сказал, хорошо. Мы ждем его отца, приехал отец, подсадил к нам двоих людей, открывает отец нам дверь в машину и начинает махать руками, нет, у нас времени нет, на трансферы, все, типа, едем так. Я такой, ну ладно, мы даже немного растерялись. И я же еду и думаю, я понимаю прекрасно, что отец должен был вести их в эту же сторону, и так как сын нас забирает, то отец сказал, что я буду гнать две машины, забери-ка и ты их.
Но в ответ они даже не захотели просто остановиться реально на 5 минут. Тем более, что мы бы оставили еще какую-то чаюху ему по-любому за это. Мы доехали до апартаментов. Думали, что будет это же Наталья, которая нас отправила. Но Натальи не оказалось. Был второй менеджер, я не помню, как ее зовут. Это То ли, Марьяна, то, да, Марьям. как-то на М она сказала. Она разговаривает, ну, она гречанка, как я понял, она разговаривает на английском. Думаю, ну, вроде бы нормальная женщина, окей, подойдем к ней, скажем. Да, всегда улыбалась, А, вернее говорила, как, что я вам не просто, рассказать. я не просто подошел и сказал, в чем проблема. Я сначала спросил, что Мгм. трансфер на этот пляж, он приватный, то есть он для двоих человек, если мы заказываем. Она говорит, да, приватный. Я спрашиваю, а почему тогда обратно мы ехали еще плюс с 2 людьми? Она начала звонить этому парню, что-то там спрашивать. Ну, я пытался донести простую мысль, что раз мы ехали вчетвером, так значит, пожалуйста, поделите эту поездку на двоих и верните нам часть поездки, то есть ровно половину стоимости. Она ни в какую не хотела ничего понимать, она как-то себя неадекватно, странно вела. Она кричала, типа, что ваша проблема, что за проблема, вот это вот вы бедные, доехали, так и доехали. Вот Не, в она чём- говорит, что вам проблема была Ну, двоих да, людей да. собрать? Нет, не проблема, просто мы покупали частый трансфер от отеля и с пляжа до отеля. Вот в чем дело. И мы как бы не против были, но нам в такой форме тоже водитель, не водитель, а отец водителя Мгм. отказал, что, ну как бы, раз так, то, пожалуйста, тогда возвращайте 10 баксов, ну 10 евро, которые мы Да, он заплатили. прям так, Я с ней... сори, Ну. он прям так забежал, начал махать руками, все, нет, ничего не спям, никуда заезжать не будем, все, едьте. Ну, абсолютно да, да, неадекватно. Говорит, у меня много трансфера, много это, так ничего, что мы тебе сэкономили благодаря тому, что мы едем, тебе не надо ехать в ту же сторону, и ты займешься другими делами, там, Потому или что если бы трансферами мы- и так далее. Потому что если бы мы ехали без этих людей, конечно бы он остановился, потому что он сказал, да, мы остановимся, ну, это бы заняло Да, 5 минут, и мы бы сам оставили чаевые, потому сын- что мы хотели там остановиться. Сын вот этого мужика, ну, абсолютно адекватный парень моего возраста, и с ним бы не было никаких проблем. Просто отец ему сказал, и он так сделал. Значит, как дальше развивались события? Мы с ней разговаривали, я не знаю, минут 30. Ой. В течение этих 30 минут сначала она, все, я вам сейчас и 5 евро достает. Я вам Кидает сейчас просто так 5 евро. со своих денег, типа, дам 5 евро, типа, идите гуляйте. Я говорю, да подожди, как бы это не 5 евро, а 10 тогда. Ну, я дальше, и объясняю. Она не И она, понимает она как бы, да, настаивает, она говорит, да идите там в другие места, поспрашивайте, сколько стоят трансферы, там вам скажут вообще 70 евро. Ну, я это не слушаю, говорю, мне не важно, сколько мне скажут, 70 или не 70, мы договорились с вами за 40 на приватный трансфер туда-обратно. По итогу она мне отдает еще 5 и говорит, ну что, все, типа, вы довольны? Еще таким, Да, вы да, сейчас? да, вы таким голосом. Я говорю, да, говорю, надеюсь, вы тоже. Забрал деньги, и мы пошли в номер. Потом мы встретили сегодня Наталью, и Наталье это и рассказывали. А еще вчера вечером мы специально пошли, поспрашивали цены на аналогичный трансфер, и нам люди называли абсолютно ту же цену. То есть это просто именно сделано для того, чтобы вы покупали у них, не более. Мы встретили Наталью, рассказали это Наталье. Она, конечно, такая, ну, извините, типа, сори, что так случилось. Извините из-за нее, может, у нее такой день. Я говорю, ну, извините, день не день, настроение не настроение. Я тоже работал в сфере обслуживания, и то, что у меня плохое настроение, не давало мне права хамить людям и вот таким вот образом разговаривать. Но самая фишка началась после того, когда мы поговорили с ней. Мы пришли домой, то есть они обе понимают теоретически, какой отзыв мы можем оставить отелю. Потому что бронировали пришли. мы на букинге. Мы пришли домой, и я получаю уведомление от букинга о том, что бронирование отменено. Я смотрю, и букинг меня спрашивает, вы действительно не проживали там? И там типа, да, нет. Ну, я ответил, что проживал, естественно, еще написал в саппорт. Сейчас прошиваем. И я понимаю, для чего это делается, потому что когда ты заходишь именно на форму своего бронирования, то если оно отменено, ты не можешь оставить отзыв. И его отменили как раз из-за того, чтобы мы не написали негативный отзыв. Естественно, я через саппорт все решил, бронирование восстановили, отзыв я оставить смогу. Просто это очень странно было сделано, вместо того, чтобы просто как-то сгладить углы, извиниться. Мы ничего не продаем, вообще ничего не надо, просто извините, все. Вместо этого они еще более усугубили ситуацию. Ну, они, не они, может, кто-то одна из них, я не знаю.
ну, уже как есть. В общем, поделились с вами такой историей. Поэтому не рекомендуем приезжать в эти апартаменты, да и вообще, наверное, в этот район. Лучше бронировать пакетные туры, либо отдельно на букинге брать отель, где все включено. Выйдет лучше, меньше нервотрепок и более красивые виды будут. Просто за этот отель там очень на букинге, по-моему, 9 с чем-то или просто 9 отзывов. И 9,3 у нас. именно Или отзывы, 9,1. именно отзывы за всех сотрудников, что ой, там все очень нам помогают, все очень приветственные, там приветливые, помогают любую проблему решить, все нам и так, очень хорошие. У нас была проблема, нам просто, что очень грубо, неуважительно с нами пообщались, и все, никакую проблему не решили. Не, ну хотя бы деньги мы забрали, но какой ценой? Да, какой ценой. И пишут там очень чисто, очень хорошие апартаменты, бла-бла-бла, но это новые комментарии, но я пролистала комментарии там за 2023 год, и люди там пишут, что очень сыро, и когда мы уезжали, наши все вещи воняли сыростью, влажностью, и у нас также, мы сегодня 3-й день, но еще вчера мои Оно вещи... даже не сыростью, а просто каким-то нафталином, я не знаю, очень-очень старой такой мебелью, в которой проживал какой-то Да, советский дедушка. Да, старым домом. Все вещи воняют. В квартире, ну, я бы не сказала, что очень грязно, ну, просто грязно, все Не, такое ну старое. грязновато. Пульт от кондиционера абсолютно поломанный, какой-то батарейки выпадают, залепанный, сам кондер такой же. Очень напрягало то, что при открытии и закрытии окон кондиционер почему-то сам наоборот включается. Постоянно. Я бы еще мог понять, если окно открывается, то кондер вырубается, что логично, но уже как есть. Хорошо, что мы тут недолго, хорошо, что мы были большее время в Саранде, и, в принципе, там нам понравилось в разы больше, чем тут. Мы были абсолютно в центре, в пешей доступности к магазинам, к рыбным лавкам, к Здесь такого ничего фастфудным. нет. Здесь просто мини такие ресторанчики, клубы и очень много орущих британцев. Все. Да, апартаменты очень неудобно сделаны, очень неудобный свет, балкон. На первом этаже у нас муравьи, комары, здесь очень много ос, комаров. Да, москитных сеток пчел, тоже нету, они всего, предоставляют только таблетки от которые ничего не помогают. Ну, что ужасные апартаменты, не знаю, что там люди писали хорошие отзывы, или просто люди привыкли к таким условиям, они дома так живут, им это ок, может они в каких-то хужих были, или они чего-то другого не видели, или для них это супер порядок, но для нас это просто все было старое, занедбано, грязное и неприятно там находиться, еще супер неудобно все сделано в апартаментах. Ни окна не открыть, и муравьи забегают. Муравьи это проблема первых этажей, поэтому муравьи да. это такое. Ну, ужасно все, в общем-то, ужасно. В ванной только есть, получается, одна... перегородка, которая не особо закрывает от воды, потому что она не такая широкая, как должна быть, и вода просто вылетает аж к туалету. Как купайся, как не купайся, вся ванна будет мокрая. И очень маленькая ванна, неудобно. Но сама комната большая, но толку от этой большой комнаты. И ужасная кухня, плитка, которая абсолютно практически не работает. И за плитку тоже старые отзывы. Да, мы омлеты делали, я омлеты делал час. 2 раза вчера и сегодня. И просто на один омлет реально уходит полчаса, потому что он не жарится, а запекается. И это на максимальной мощности. Все, вот такой вот у нас небольшой отдых получился на Корфу. Если сюда и возвращаться, то действительно возвращаться в какие-то прям очень хорошие отели. Которые стоят недешево. Да, например, взять вместо Турции, поехать сюда, отвалить приличное количество денег, но зато получить комфорт, удобство и так далее. И нормальный сервис. Да. Всем hello. Я уже на моменте монтажа, уже заканчиваю монтаж видео, вспомнил о том, что я не рассказал, чем закончилась история с Карина Апарт отелем. Мы приехали с моря, я решил наконец-то отставить отзыв, я зашел на свое бронирование и обнаружил, что оно снова отменено, потому что до этого, там последний день, когда мы оставались еще у них, я через поддержку восстановил, как-то они не восстановили бронирование, оно было действительным. Но вот потом опять спустя
какое-то время, как мы приехали, мы чуть были заняты, и я обнаружил, что бронирование каким-то чудесным образом снова отменили. Я позвонил в поддержку, потому что писать им бессмысленно, они долго отвечают. Женщина мне ответила, что, чтобы я не переживал, мол, независимо от того, отменено бронирование или нет, Booking все равно даст возможность составить отзыв, и мне пришлют уведомление там в течение 7 дней или около того, она сказала. Если не пришлют, то попросила меня перезвонить им снова. Что я и сделал, потому что по прошествию недели никакого имейла я так и не получил. Я позвонил повторно, девушка подтвердила информацию, там в течение получаса действительно мне пришел имейл, я оставил отзыв. Карина Апарт ответили на этот отзыв, естественно, что они все отрицали, мол, у них там все новенькое, они за всем следят, что они без каких-либо проблем вернули нам 10 евро, хотя это не так, мы там сидели с ними полчаса как минимум, там обсуждали, причем это все в таком тоне было, как я уже говорил. А Даша дополнительно оставляла на них отзыв на Google, и ответив на Дашин отзыв, они вообще указали, что мы бронировали не машину, а минивэн, то есть подразумевая, что там еще больше людей может ездить. Вот так вот, закончилось это ничем. Поэтому вывод из всего нашего такого трипа на Корфу можно сделать такой, что если вы хотите приехать, лучше действительно бронировать какие-то отели, где будет все включено, действительно там хорошими отзывами, и не в Кавасе, потому что там было ужасно, там абсолютно нечего посмотреть, там пляжи на видео видно были какие, с водорослями, не оборудованы. Я не знаю, как другая сторона Корфу, но вот у меня знакомые ездили, одни в Палеокастрицу, другие точно не помню куда, но говорили, что было неплохо. Поэтому вот как-то так. Вспоминая свое путешествие, еще будучи подростком на Крит, то мы ездили с родителями в отель «Все включено», и там было гораздо лучше, и действительно впечатления остались хорошие. Так что вот так вот. Всем спасибо и до новых встреч.